я хотела сказать о том, что включение детей с ограниченными возможностями начинается с раннего возраста, а именно с раннего выявления беременности матери в родильном доме, в организациях первичной медико-санитарной помощи. То есть это должен быть планомерный, системный подход к выявлению этих детей и взаимодействию с системой образования. Все это есть в законе о социальной медико-педагогической и коррекционной поддержке детей с ограниченными возможностями, которые нужно, чтобы государственные органы, как местные, так и на правительственном уровне, поняли и пытались это реализовать. Конечно, хочу поздравить Национальный научно-практический центр развития специального и инклюзивного образования с 30-летием и пожелать дальнейших успехов. Я хочу сказать, что центр по своей структуре, он уникален, потому что есть практическая служба, это реабилитационный центр, это отдел информационного и методического обеспечения системы специального образования, который должен заниматься аналитикой, состоянием специального образования, видеть тенденции и давать своего рода рекомендации Министерству образования, исполнительным органам о том, правильно ли движется, что не так и так далее, начиная со статистики. И, конечно, это была первая психолого-медико-педагогическая консультация, которая является важным звеном в системе диагностико-консультативной службы, начинающейся с скрининга развития психофизического, офтальмологического или аудиологического скрининга. И вот должно быть взаимодействие между системой здравоохранения и психолого-медико-педагогическими консультациями, находящимися в системе образования. Я еще раз желаю больших успехов нашему центру. С момента основания центра он назывался Центр социальной адаптации, профессионально-трудовой реабилитации детей с ограниченными возможностями и как позиционировался как научно-практический центр. В структуре была постоянно действующая ПМПК, психолого-медико-педагогическая консультация, реабилитационный центр, где дети получали коррекционно-развивающую помощь, и эти подразделения были базой для проведения исследований, для проведения экспериментов, апробации наработанных методов. И вначале была создана лаборатория научно-методического обеспечения специального образования. Я была заведующей этой лаборатории. Государственное финансирование было очень ограниченное. Иногда было вначале даже что по полгода мы зарплату не получали. И мы стали проекты писать научные, исследовательские, которые финансировались разными международными в основном организациями. Например, ЮНИСЕФ, ЮНЕСКО, фонда Сороса, Европейской комиссии, программы развития ООН и так далее. Эти исследования, которые проводились в 90-е годы, они легли в основу закона о социальной, медико-педагогической коррекционной поддержке
детей с ограниченными возможностями, в которые были заложены совершенно новые идеи. И формировалась благодаря этому закону новая система, которая приблизила коррекционную помощь домой. Дети оставались в семье, получило развитие раннее вмешательство, нарушенное развитие, определенное развитие было, да, и новые типы учреждений специального образования, такие как сеть кабинетов психолого-педагогической коррекции, сеть постоянно действующих психолого-медико-педагогических консультаций. В областных центрах стали развиваться реабилитационные центры. В лаборатории научно-методического обеспечения у нас было очень специальное образование, было очень мало штатных сотрудников. Все были в основном совместители. Это в связи с тем, что вообще специалистов было очень мало. Ставилась задача, разработка учебников, учебно-методических комплексов на казахском языке для 8 типов школ. И здесь были серьезные трудности с учебниками для детей с нарушением зрения. Это очень дорогая вещь. Было очень много трудностей. Здесь, опять же, это государственный заказ. Ведь Роза Айджановна, она не останавливалась на то, что вот разработали и все. Тут речь шла уже о том, чтобы разработать, издать, распространить, доставить до школы и обучать уже педагогов, как с этим работать. И тогда у нас работали специалисты из Республиканского института повышения квалификации специалистов образования, Ая Адылхановна, Ирина Геннадьевна. Вот. Кроме того, работали из педагогического университета имени Абая, из женского педагогического университета. Специалистов искали, находили. Консультантов Роза Айджановна приглашала иногда из Москвы, из Ленинграда. Ставили перед собой в то время еще одну задачу. Развитие информатики, новых технологий в мире привело к тому, что сейчас очень много различных технических, компенсаторных, вспомогательных различных средств. И мы провели очень большое исследование. Как раз в это время появился интернет, появились компьютеры, и было 700 страниц машинописи А4. Был у нас разработан классификатор компенсаторных технических вспомогательных средств. Из этого классификатора какие-то средства пошли в перечень предоставляемых за счет бюджета средств людям с ограниченными возможностями. Некоторые. Наука – это такая вещь. Многие вещи остались, как говорится, на бумаге, но я думаю, что они в какое-то время дадут определенные всходы. Мы проводили фундаментальные исследования. В то время, в 90-е годы, это было очень сложно получить финансирование из министерства, но проводили и это, и за счет международных доноров. Но я думаю, что этот опыт в Национальном научно-практическом центре коррекционной педагогики, он успешно внедрен. И я думаю, что коллектив и руководство смогут в дальнейшем решать очень многие поставленные перед ними задачи. Ясно видят, ясно представляют, какой большой объем перед ними. Я поэтому хочу всем пожелать успехов. Спасибо. Құрметті әріптестер, құрметті біздің ұжым, мен сіздерді шын жүректен осы орталықтың 30 жылдығымен құттықтаймын. Осы ұжымға тек жақсы табыс тілеймін. Әрине, осы ұжымның арқасында осы орталықтың дәрежесі, мәртебесі өсе берсін деп айтамын. Уважаемые коллеги, дорогой наш коллектив,
Хочу от всего сердца поздравить вас с 30-летием нашего Национального научно-практического центра развития специального и инклюзивного образования. Конечно же, значимость нашего центра, она бесценна, и то, что в 1992 году под руководством Розы Айджановны Сулейменовой этот центр был открыт, и сплоченный коллектив этого центра и тогда, и сейчас продолжает продвигать принципы именно равного обеспечения качества для всех детей в системе образования. Поэтому, конечно же, на сегодняшний день наш центр, благодаря своим знаниям, своим научным исследованиям, своим разработкам, идет впереди, в общем-то, всех научных открытий в области специального инклюзивного образования в нашей стране. Поэтому хочу сказать огромную благодарность нашим специалистам, коллегам своему коллективу и выразить большую благодарность Розе Айджановне, потому что сегодня вот просто охватывает гордость, что именно у нас в Казахстане есть такой центр, который сочетает и науку, и практику, и действительно является первым разработчиком всех нормативно-правовых актов, касающихся обучения детей с ограниченными возможностями. Когда-то в 2004 году я впервые на курсы повышения квалификации попала в этот центр. Восторг был неописуемый, когда увидели профессионализм наших специалистов, которые проводили курсы повышения квалификации, когда Роза Айджановна показывала нам новую систему оборудования, когда говорила о том, что действительно новая сеть специальных организаций образования, такие как ПМПК, КППК, они поменяют роль вообще в целом специального образования в нашей стране для детей с ограниченными возможностями. Поэтому, конечно же, уважаемые коллеги, сегодня мы продолжаем держать ту планку, высокую марку, которую когда-то в 1992 году вы все, бывший коллектив, нынешний коллектив нашего центра, нам поставили, поэтому эту планку мы стараемся и сегодня держать. И этому свидетельство того, что буквально в прошлом году мы участвовали в разработке внесения изменений в законодательство нашей страны по вопросам инклюзивного образования. Мы разработали правила психолого-педагогического сопровождения, правила оценки особых образовательных потребностей. Очень значимо было то, что мы в рамках трехлетних научных исследований вышел в свет наша монография по антогенезу казахской речи, чего не было вообще в истории развития казахского языка нашей страны. Поэтому, конечно же, очень много новшеств мы с вами вносим. Это, я могу сказать, видеословарь жестового языка. Это и специальная программа по развитию детей с аутизмом. Очень-очень много других наших разработок, уже не говоря об учебниках, учебно-методических комплексах, методических пособиях. Поэтому это все ваш труд. Огромное вам спасибо. Творчество, процветание нашему коллективу. Құрметті әріптестер, біздің 30 жылдығымыз әрі қарай жалғаса берсін. Осындай 30 жылдықтың 30-ын жасайық. Меня зовут Ерсарина Алия Касымхановна, я заведующая диагностико-консультативным отделом нашего центра. Диагностико-консультативный отдел – это совсем новое название, а всегда мы существовали как Республиканская психолого-медико-педагогическая консультация. Республиканская ПМПК была организована еще в 1991 году, когда еще нашего центра не было, и первую консультацию возглавляла Измагомедова Айжан Избергеновна, и она автор первого положения о деятельности психолога и медико-педагогической консультации. Но в 1992 году мы вошли в состав, тогда назывался Центра
социальной адаптации, трудовой реабилитации детей с психическими и физическими недостатками. И с 1994 года я возглавляю республиканскую ПМПК. В компетенцию республиканской ПМПК еще входит оказание организационно-методической, практической помощи психолого-медико-педагогическим консультациям. И вот в рамках этого направления, конечно же, республиканском ПМПК за эти все годы было много сделано работы. Ну, во-первых, мы разрабатывали проекты положений, правил деятельности ПМПК, и каждое правило вносили какие-то новые изменения. Также мы принимали участие в разработке других нормативно-правовых документов, которые регламентировали как деятельность ПМПК, так и деятельность других специальных организаций образования, а с развитием инклюзивного образования и методических рекомендаций, и нормативных документов, касающихся инклюзивного образования. Всего за это время, с 1995 года, мы провели около 27 курсов повышения квалификации для всех специалистов ПМПК. Другое направление в рамках оказания методической помощи – это разработка различных учебно-методических пособий, методических рекомендаций, справочных руководств по диагностике и консультированию детей с особыми образовательными потребностями. И было разработано и издано около 13 учебно-методических пособий и методических рекомендаций по различным вопросам диагностики. И вот к нашему юбилею мы пришли, конечно, с хорошим результатом. Разработаны и внедрены очень важные документы ПМПК, такие как, помимо правила деятельности ПМПК, еще правила оценки особых образовательных потребностей и программы. Впервые в Казахстане разработаны программы психолого-педагогического обследования и консультирования детей в ПМПК. В нашей консультации работали замечательные люди, замечательные специалисты. Конечно, уже за эти 30 лет люди, работавшие здесь, по разным причинам ушли из нее. Я благодарна всем специалистам, даже сложно перечислить всех, начиная от Веры Николаевны Лоскутовой, врача-психиатра и невропатолога, который начинал эту работу здесь, а также выразить благодарность многим врачам, психологам, дефектологам, логопедам, которые работали в нашей консультации, которые внесли неоценимый вклад в работу республиканской ПМПК. Говорить о Национальном научно-практическом центре коррекционной педагогики, а сейчас о Национальном центре развития специального и инклюзивного образования, с одной стороны, очень просто, с другой стороны, очень сложно. Мне посчастливилось работать в этом центре более 6 лет. Сначала в качестве заместителя директора по научно-методической работе, а затем в качестве директора Национального научно-практического центра коррекционной педагогики. И хочу сказать, что это единственный уникальный центр, который занимается проблемами детей с ограниченными возможностями на системном и на профессиональном уровне. Это центр, который является методической копилкой, если так можно сказать, специального образования. В тот период, когда мне довелось работать в этом центре, конечно, было очень много проблем. Это первые проблемы, с которыми мы столкнулись, это проблемы кохлеарной имплантации, разработка правил по кохлеарной имплантации. Нам приходилось разрабатывать типовые программы обучения и воспитания детей с ограниченными возможностями, которые не обновлялись уже на тот момент в течение 10 лет. И с этим центр справился. Мне хотелось бы пожелать центру процветания, чтобы центр дальше оставался флагманом в специальном образовании, и сейчас уже и инклюзивном образовании, чтобы центр взял на себя миссию действительно координатора обучения и воспитания детей с ограниченными возможностями в системе как специального, так и инклюзивного образования.
Хочется пожелать добра, хочется пожелать благополучия и еще раз дальнейшего процветания. Я Башимова Жанна, работаю главным бухгалтером с 2004 года в этом центре. За годы своей финансовой работы вместе со своим отделом была проведена большая работа по материально-техническому оснащению центра, благоустройству территории, закупом основных средств, реабилитационного оборудования для центра, компьютерного парка и многое другое было проделано за эти годы. Я хочу поздравить свой центр в связи с 30-летием центра и пожелать им крепкого здоровья, семейного благополучия, успеха в труде и процветания всему нашему центру. В этот замечательный день хочу поздравить весь коллектив Национального научно-практического центра развития специального инклюзивного образования с 30-летним юбилеем и пожелать всему коллективу творческого вдохновения, неисчерпаемых сил в нашем нелегком труде. Все, что мы делаем, это все для наших детей с особыми образовательными потребностями. Всему коллективу крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов во всех начинаниях и покорения новых вершин мира. Добрый день, меня зовут Елисеева Ирина Геннадьевна, я являюсь заведующей лабораторией специального инклюзивного школьного образования. Наша лаборатория является подразделением научно-методического отдела центра, который задумывался основателем нашего центра Сулейменовой Розой Айджановной как главным направлением деятельности центра. Помимо практической работы с детьми планировалась научно-исследовательская деятельность для обоснования создания учебных программ, типовых учебных планов, учебников и методических рекомендаций для практических работников. В своих исследованиях мы, конечно же, придерживаемся тех изменений, которые происходят в общем образовании нашей страны, и имеем в виду общемировые тенденции развития образования детей с ограниченными возможностями. В 2004 году появилась новая проблема наша исследовательская, связанная с тем, что в образовательное пространство специальных школ были включены дети с умеренными нарушениями интеллекта. Необходимо было создавать учебные планы, программы и продумывать все организационные вопросы обучения этой категории детей. С принятием политики инклюзивности общего образования в нашей лаборатории появилось еще одно новое направление работы – это психолого-педагогическое сопровождение детей с ограниченными возможностями, которые обучаются в условиях общих школ. Результаты наших исследований обязательно включаются в курсы повышения квалификации и становятся основой для нормативных документов, которые принимаются Министерством образования. В настоящее время мы занимаемся вопросами переработки типовых учебных планов для специальных школ нашей страны. 6 видов школ у нас обучаются в соответствии с государственным стандартом, и 2 типовых учебных плана мы будем создавать для детей с нарушением интеллекта. Еще одним серьезным направлением работы нашей лаборатории является поддержка, курирование работы наших специальных школ. Мы проводим семинары, круглые столы, отвечаем на вопросы, которые поступают из школ. И вот такое сотрудничество дает нам возможность понимать какие-то новые вызовы, новые проблемы, которые должны быть решены в наших научных исследованиях.
Отдел повышения квалификации функционирует с 2007 года. За этот период повысили квалификацию более 6 тысяч специалистов специальных организаций образования из всех регионов и городов. Основной целью курсов повышения квалификации является организация и учебно-методическое сопровождение в соответствии с современными требованиями и необходимостью освоения новых методов коррекционно-педагогической работы с детьми с особыми образовательными потребностями. Ежегодно проводится более 20 курсов. Тематика курсов охватывает таких специалистов, как логопедов, психологов, дефектологов, сурдопедагогов, тифлопедагогов и специалистов службы сопровождения общеобразовательных школ. Все учебные программы на курсах сертифицированы и одобрены экспертным советом Министерства образования и науки Республики Казахстан. Участники курсов знают о всех изменениях, внесенных в законодательные акты в области инклюзивного образования в Республике Казахстан. В юбилейный год 30-летия отдел повышения квалификации желает Центру процветания и оставаться надежным первоисточником и поддержкой для всех педагогов страны. Информационно-аналитический отдел является структурным подразделением Центра. Работа отдела проводится в рамках бюджетной программы 099 «Обеспечение доступности качественного школьного образования». Отдел был создан в 2008 году в результате объединения служб информационно-технического и учебно-методического обеспечения и именовался как отдел информационно-методического обеспечения ОИМО. Необходимость объединения служб была продиктована расширением социального заказа на создание методологического, нормативно-правового, программного и учебно-методического обеспечения специального и инклюзивного образования. Отдел проводит учет и динамику развития сети специальных организаций образования, проводит мониторинги по основным аспектам образования. Работа проходит в тесной связи с региональными управлениями образования, со специалистами, курирующими специальное и инклюзивное образование. В состав отдела входят группа методистов, специалист по поддержке сайта Центра, специалист по эксплуатации компьютерного оборудования и программного обеспечения, технический редактор также. С 2013 года функционирует сайт Центра. Вся информация о деятельности Центра размещена на сайте. Также на сайте размещены учебники и учебно-методические комплексы для детей с особыми образовательными потребностями. Ведется также двусторонняя связь с подписчиками. На социальных страницах Центра, в том числе на страницах директора Центра, постоянно размещается информация. Также на YouTube-канале можно увидеть интересные материалы. Ресурсный центр создан при поддержке фонда ДАРА 25 июня 2021 года. Ресурсный центр – это специально организованное пространство, созданное для помощи учителям в реализации принципов инклюзивного образования в учебном процессе и создании детям с особыми образовательными потребностями безбарьерной атмосферы в школе. На базе ресурсного центра проводится разработка методических рекомендаций для школ, обучение учителей и работа с индивидуальными образовательными маршрутами детей. Наш центр организует сетевое взаимодействие с региональными ресурсными центрами и выполняет координирующую роль в научно-методическое руководство деятельности региональных ресурсных центров.
Также мы оказываем консультативно-методическую помощь, консультирование учителей, специалистов служб психолого-педагогического сопровождения, а также родителей, дети которых испытывают определенные трудности при обучении в школе. На занятия в ресурсный центр приходят школьники, которые испытывают трудности в обучении или имеют какие-то поведенческие нарушения. Занятия с детьми проводят такие специалисты, как психологи, логопеды и дефектологи. От всей души поздравляю с 30-летним юбилеем такой замечательный центр, который на самом деле дал и открыл, наверное, дорогу, дал прекрасную возможность большому количеству людей продвинуться и в науке, и стать прекрасным практиком, и руководителем. Я также начинала в этом центре и открыла достаточно давно, это было, первую лабораторию по специальному дошкольному образованию. Первые программы для всех специальных детских садов, первые нормативные документы после развала Советского Союза и приобретения независимости, да, это были первые наши государственные программы, первые государственные учебные планы, по которым учились, воспитывались дети с ограниченными возможностями дошкольного возраста. Хочу поздравить еще раз Национальный центр, научно-практический центр развития специального и инклюзивного образования, пожелать долгих лет, плодотворной, многолетней, такой, знаете, очень насыщенной деятельности и в научном плане, и в практическом. Хотелось бы отметить, что действительно очень много делает этот центр, это очень гуманная деятельность, да. Я думаю, что продолжение ее принесет огромный, ну и вообще, наверное, вносит огромный вклад вообще в развитие и нашего общества в Казахстане, да, и в любом случае то, что делается для улучшения жизни детей с ограниченными возможностями и очень активно делается в данном центре, оно, конечно же, заслуживает огромного уважения, дальнейшего процветания. И поздравляю всех сотрудников, и особенно тех, кто все-таки уже провел достаточное время вот именно над разработкой и учебников, и программ, да, и вообще вносит вот такой вклад с пожеланиями здоровья, успехов, процветания. С 2014 года я была руководителем научно-методического отдела центра. Мне посчастливилось работать с такими известными профессорами, как Роза Айджанна Сулейменова, Харлан Токтамысовна Шерезданова, Галина Михайловна Коржова. Разработаны методические рекомендации, написаны монографии, внесены изменения в многие законодательные акты Казахстана, в том числе в законы и приказы по вопросам специального и инклюзивного образования. И, конечно же, благодаря научным сотрудникам наш центр – это единственный центр, который был аккредитован в области специального образования. Поэтому в этот день, когда я хочу поздравить свой центр с юбилеем, я хочу, чтобы сотрудники поддерживали этот очень высокий статус этого центра, пожелать высокого научного, творческого потенциала центра, новых достижений, реализации всех новых идей, планов, которые бы помогли детям с ограниченными возможностями улучшить их условия обучения и воспитания. Уважаемые коллеги, в этот особенный, знаменательный день хочу вас поздравить и пожелать вам крепкого здоровья, удачи, благополучия, побольше энтузиазма и, конечно же, успеха в вашем труде. Меня зовут Лагунская Яна. Я мама Лагунского Юрия. Мы здесь посещаем центр уже более 4 лет. В этом году мы узнали, что центру исполняется 30 лет. Хотим сказать огромное спасибо центру, нашим педагогам, Дине Рустемовне,
нашим воспитателям Лидии Михайловне, Раисе Менгельдиевне, которые занимаются с нашими детьми, поддерживают их, помогают им. Больших успехов добился мой ребенок, посещая этот центр. Саламатсыздар ма қауым, саламатсыздар ма әріптестер, баршаңызды бүгін осы үлкен мерекемен құттықтағым келіп отыр. Ең басты біздің осы ұлттық ғылыми практикалық орталығымыз ғалымдарды қолдауда, арнайы педагогика және инклюзивті білім беру саласына қосқан үлесіңізді бәріміз білеміз. Я хочу сказать, что в центре очень удачно вообще сама идея интеграции теории и практики, науки и практики была реализована. То есть все большие какие-то изменения, которые произошли за годы независимости в области специального образования, они так или иначе связаны с деятельностью центра. С 2016 года впервые в нашей стране был осуществлен государственный заказ на учебники и учебную литературу для категории детей с ограниченными возможностями. Как вы знаете, в учебниках специальных нуждаются не все категории детей с ограниченными возможностями. Нуждаются в них преимущественно 4 категории. Да? Это первое – незрячие дети, поскольку они учатся шрифтом Брайля, читают и пишут шрифтом Брайля. Вторая категория – это дети слабовидящие, поскольку для них учебные пособия, учебники должны быть изданы укрупненным шрифтом. Третья категория – это дети с нарушениями интеллекта, поскольку они учатся по специальным программам, и, соответственно, учебники для них тоже должны быть в соответствии разработаны со специальными программами, оригинальные учебники, они не дублируют содержание общеобразовательных программ. И третья категория выборочная – это дети с нарушениями слуха. Это не по всем предметам, по некоторым предметам, например, развитие речи или обучение грамоте, поскольку у них грамматический строй речи несколько отличается от, скажем так, от нормотипичных детей. То есть вначале они употребляют подлежащие, потом сказуемые, потом другие члены предложения. И в этом случае с 2016 года, еще раз повторяю, Министерство образования и науки впервые осуществило государственный заказ. Всю работу по разработке тех спецификаций, расчетов, государственному заказу этих учебников взял на себя Национальный научно-практический центр. Он тогда назывался коррекционной педагогики, сейчас развитие специального инклюзивного образования. Уже за этот период разработана вся линейка, то есть за последние несколько лет разработана вся линейка учебников для детей с нарушениями интеллекта, то есть с 1 по 10 класс включительно, и практически все учебники по основным дисциплинам для детей с нарушениями зрения шрифтом Брайля. Арнайы білім беруді дамыту және инклюзивті орталықты биылғы 30 жылдық мерейтойлармен құттықтаймын. Бүгінгі мерекеміз құтты болсын, барлық балаларымыз бақытты болсын, ауырмасын ешқайсысы. Бізге осы орталықтың басшылығына және сабақ беретін педагогтарымызға үлкен алғысымыз шексіз. Балаларымызға шығармашылық тілейміз, педагогтарымызға шығармашылық табыс тілейміз. Отдел реабилитации и внедрения новых технологий был реорганизован в 2021 году с целью решения
практических задач и внедрения новых технологий при оказании эффективной помощи детям с ограниченными возможностями, а также с целью организации консультативно-методической помощи кабинетам психолого-педагогической коррекции и реабилитационных центров в Республике Казахстан. За 30-летнюю историю развития Национального центра развития специального инклюзивного образования отдел также менялся, так как перед отделом ставили новые и новые задачи. Если мы с вами обратимся в 90-е годы, когда только что на ноги вставал наш центр, то наш отдел был представлен службой психолого-педагогической коррекции детей с нарушениями умственного и физического развития. И задача или цель, которая стоялась перед нашим отделом, это было оказание помощи детям с нарушением психофизического развития и организация дефектологической помощи лицам с нарушениями в развитии. Сегодня перед отделом реабилитации и внедрения новых технологий стоят новые задачи, которые направлены на то, чтобы повысить качество оказания государственной услуги в сфере психолого-педагогической помощи детям с ограниченными возможностями. Это реализация задачи по апробации и внедрению новых технологий реабилитации детей с нарушением психофизического развития и координация деятельности кабинета психолого-педагогической коррекции и реабилитационных центров. На базе нашего отдела были апробированы разные организационные формы оказания психолого-педагогической и медико-социальной помощи. Таким образом, сегодня мы с вами можем видеть реабилитационные центры, кабинеты психолого-педагогической коррекции, которые занимаются оказанием государственной услуги в сфере психолого-педагогической поддержки детей с ограниченными возможностями от 0 до 18 лет. Экспериментальные группы дневного пребывания принимают детей от раннего возраста до школьного периода. Такая возрастная категория детей в экспериментальных группах представлена в связи с тем, что основная задача нашего отдела заключается в том, чтобы детки весь свой дошкольный период подготовились к школьному обучению. И экспериментальные группы у нас представлены детьми раннего возраста, где детки находятся с 1,5 до 3 лет, и дети уже младшего дошкольного возраста от 3, 5 и 7-летнего возраста. В отделе реабилитации и внедрения новых технологий функционируют экспериментальные группы дневного пребывания. Эти группы работают в соответствии с новыми разработками и программами для детей с ограниченными возможностями. Организация учебной деятельности идет в соответствии с образовательными областями. И для того, чтобы детки обучались, у них формировались новые навыки, мы для детей создаем различные такие проекты. Да? И одним из проектов является создание огорода и такого мини-сада. Занятия в воде направлены на то, чтобы ребенок с радостью и с удовольствием развивал свою физическую сферу. Пребывание в воде способствует тому, чтобы напряженные мышцы получили расслабление, успокоились. И вода, плотно облегая тело ребенка, давала ему ощущения и снимала патологические состояния организма. Біз бүгін айрықша балаларды оңалту орталығында бірінші маусым балалар күніне, халықаралық балалар күніне арналған тамаша мерекені өткіздік. Өте тамаша болды. Біздің балалар өте керемет көңіл күймен үйге қайтамыз қазір. Осы орталық 30 жылдан бері айрықша балаларға көмек көрсетудің флагманы болып келе жатыр. Қоғамды өте жақсы жағына өзгертіп жатыр. Осындай орталықтар әрбір қалада, әрбір аудан орталықтарында ашылып жатыр. Сондықтан осы орталықтың, ұжымның ықпалы өте көп. Сіздерге осыдан ары үлкен табыс тілеймін. Себебі бүкіл қоғамымыздың әлеуеті
осындай айрықша балалардың, айрықша адамдардың қаншалықты қоғаммен бірігуіне байланысты осындай балалар біздің қоғамға әлеуметтену арқылы барлық әлемді жақсарта аламыз. Здравствуйте, меня зовут Сакенова Алия, я являюсь заместителем главного бухгалтера. Хотелось бы поздравить наш центр, а также сотрудников нашего центра с 30-летним юбилеем. Хочу пожелать всем успехов и процветания. Уважаемые коллеги, поздравляю вас со знаменательной датой, 30-летием со дня основания нашего центра. Благодаря вашим усилиям, вашему профессионализму, наш центр на сегодняшний момент является ведущей организацией в системе специального и инклюзивного образования. Хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, счастья, добра, энтузиазма неиссякаемого и творческих побед, а нашему центру дальнейшего процветания. Немало есть профессий, хороших, интересных, но нам всех милее одна. Нам судьбы деток верены, пусть будут все уверены, что преданы мы на века любимому центру всегда. Нам судьбы деток верены, пусть будут все уверены, что преданы мы на века любимому центру всегда. Программы консультаций, науки и инноваций, работа отделах кипит. На курсах обучаем, коллегам помогаем, статистику сравно ведем, скучать никому не даем. На курсах обучаем, коллегам помогаем, статистику сравно ведем, скучать никому не даем. Работа наша трудная, но важная и нужная, мы ею гордимся сполна. А как мы отдыхаем, о том не каждый знает, зато знают наверняка. У нас рады всем и всегда. А как мы отдыхаем, о том не каждый знает, зато знают наверняка. У нас рады всем и всегда. И пусть бывает тяжко, но это нам не страшно. Мы дружбою нашей сильны, сплоченными и стильными, живем семьей единой мы, и истина наша одна. Быть преданным центру всегда, сплоченными и стильными, живем семьей единой мы, и истина наша проста. Быть преданным центру всегда.
быть преданным центру всегда. Быть преданным центру всегда.